Итак, всем привет! Вы на канале Клевая Рыбалка. Меня зовут Вячеслав. И сегодня у нас начинается рыбалка с Владиславом Дмитриевичем. Вторая серия. Вылез в декабре. Вот такой вот теплый у нас декабрь начинается. Очень тепло, 27 градусов сегодня. Минус. Небольшой ветерок. Вот. Владислав Дмитриевич тут утепляет нам палатку, чтобы ветром не подуло. Так вот все вокруг. Перевезли с другого места. Сегодня будем вот так ночевать по экстремальному. На голом снегу, как говорится. Печку прям так перевезли. Она прям с днями приехала, можно сказать. Прям с днями приехала. Дмитрич взял сразу. О, смотри-ка, о, красавчик. Сегодня второго уже взял. Там одного взял он. Ну, красота. Рыба. Значит, есть рыба хубина. Да, вот начинаем рыбалку. Обустраиваемся потихой. Сейчас внутренности заберем. Ну, чего склевать должно вечером. О, клюет жестко. Работать не дают. Ты не работать давай. Рыбать. Работать не дают, да? Бандиты работать не дают. Помогите. Зрение лишают. О, клювай, да клювай, где? Идет. Жерлица идет. Дмитрич на жерлицу поймал. О, а я жерлицу еще не подготовил, ёп-пумбу. Как так? Подождите вы, дорогие. Котелок надо. Есть. Жерличник идет. Дмитрий, смотри, вон. Такой же, да, у тебя? Чуть поменьше даже, да? Вот и ничто. Кто это, кра? Ничего там, да? Мелочь, а приятно. Да, видно. Вот попалась сорок-жена вот такая вот. Аппетитная достаточно. Не сюда. Там у нас подветренная сторона. Ух-то. Вот. Кемня. Ох. Ничего надо, ебать. Вот это поклепка. Я туда на Удар такой. Я не могу сказать, по-другому. Все, вот. Есть. Иди. Я сидит. Жерлица идет. На верхнюю взял. Вот. Я ему тут
Горох, мега. Ну чё, понеслась ночная рыбалка. Да что ты? Буманы кырбалык да. Страшно да камсатак же. Кулахан түдбәргит. Лоханы наурод деп билет кына. Елемеде колобучка. Чуть-чуть покрупнее, как будто. Ну, чуть-чуть покрупнее. На грамма 2. Да. Ну, лоханнары күлден тәңерлелері. Владислав Дмитриевич сказал, больших будет ждать. Маленькие не хулюют. Маленький не надо, говорит. Завтра жерлицы только тengли буду ставить, говорит. Красава. О, хороший. Хорошая сороженка попалась. Завтра щук ловить будет. Завтра будет щук ловить, ага. Завтра много будем ставить жерлиц. Да? Не херово. Нет, уже? Дай богу, рыба. Мы будем много раз ставить. Иди сюда, дорогой мой. Итак, дорогие друзья, начинаем рубрику «Ответы на ваши вопросы». На самые распространенные вопросы. Сейчас будем ловить рыбу и отвечать. Если Владислав Дмитриевич поймает, то он отвечает на вопросы, которые ему задают. А если я поймаю, значит я отвечаю на вопросы, которые задаете мне. Так что, Владислав Дмитриевич, готовься к ответам. Вопрос капитиге белем olur. Balık tuttuğuna ait вопрос берение. Ага, так вопрос мы не сказали. Ну, не угадали. Даже форум-утром. Так, о, Владислав Дмитриевич хочет уже вопросы отвечать. Вот. Я тут выписал на смартфоне. Вот. Не хочется на вопрос отвечать. Рыба не хочет ловиться. Дмитрич, первый вопрос. Итак, Дмитрич, первый вопрос. Опять не получилось. Что-то не хочет он отвечать, кажется. Товарищ.
А кто же будет первым отвечать на вопросы подписчиков? Извините, ребята, вопросы в следующий раз. Ответы на На вопросы. следующем выпуске, На на следующей рыбалке. Слишком рано, что ли? Кто опоздал, то слишком рано. Это такие хорошие А что, покупки. клевать дым, да клевать. Вот туда. Просто адреналин босса. Где чай попить не дает. Я вопрос первый давай. Марахава, я посмотрю. Это хамара марахалла, говорит. Жерличный. И вопрос должен быть жерличным, маленьким. Видя так, большие рыбы, большие вопросы. Маленькие рыбы, маленькие вопросы. Надо движение. Движение, вот не вопрос. Давай первый вопрос. Ну давай вытащим. Пока не забыл. Пока не забыл. Давай. Вот, О, поздравляю. поздравляю. Ну что, сейчас вот Владиславу Дмитриевичу вопрос такого характера. Некоторые пишут в комментариях, что, дескать, я вас выгоняю из палатки. Я когда-нибудь вас выгонял из палатки. Медленно. Ага. Ты почему их выгнал из палатки и сам сидишь? В мороз, главное, выгнал. Нет, ребята, это не выгонять, это сами выходим. А почему вы сами выходите? Жару не терпим. Слишком теплая. Палатка теплая. И еще из-за чего? Из-за того, что рыбу ищем. Вот. Самое главное, это рыбу ищите же. Рыбу ищем. Да. Где можно в следующий раз палатку ставить? Да. Каждый раз новое место для палатки надо искать. Ну. И заодно дно это изучаете, где какая глубина. Маленькая рыба, маленький ответ. Вот. Вот, Дмитрич, ничего себе, красава. Совсем красивый парень. Вообще красивый парень. Смотрите, ребята, вот. И тебе следующий вопрос в связи с поимкой. Так, вот некоторые пишут, да? Почему вы рыбу выбрасываете за палатку? То есть вы не боитесь, что там могут прийти дикие звери, там поесть? И... Нет, у нас нет таких зверей, которые бы кушали. А на улицу, чтобы Нет, заморозить. которые бы подходили, да? Скорее, палатки. Так близко. Никто не подходит. Да, вот у нас нет таких зверей, которые бы подходили к палатке на такое близкое расстояние. То есть кушать-то все кушают звери, в принципе, рыбу-то. Просто у нас есть звери хищные, там, лиса, соболь, да, ласка, горностай. Я в YouTube смотрел, там WhatsApp отправили. Ага. Там прямо в палатку залез. Это Соболь. Ну, это, по-моему, Это они сами приучают. и залез, и с этого прямо с бака достал, да, по-моему, с бидона. Ого. Вот, наши рыбы, наши животные не такие, потому что у нас... Не приучен. Если приучишь, такое возможно быть. Да, если будешь Лиса постоянно здесь подкармливать. подходила, ну. Те года, говорил, Яныч рассказывал же, да, вроде прям выходит, сидит. Ага. Вот бы то, да. Сидела рядом. В метрах 7. А что готовить? А Слава в палатке сидит, чтоб аппаратура не замерзла. Да. Когда поймаешь-то? Если не поймаю, значит не буду. Меньше знаешь, У нас- крепче спишь.
Вот тут. Ага, теперь я буду отвечать на вопрос. Вот теперь и у меня попалось. Ну давайте тогда ответим на вопрос. Какой палаткой ты пользуешься? Что за палатка? Где можно купить? Эта палатка называется Снегирь 4T Long. Она производится фирмой Polar Beard. У них есть сайт снегирьfishing.ru. Вот. Также у меня есть палатка Polar Beard Family T. Чем отличается Снегирь от Polar Beard? Снегирь, в нем окошечки маленькие, вот такие сверху. А у Polar Beard вот здесь побольше такие окна. Вот. Ну вот Снегирь, он вот такой вот четырехместный. Polar Beard Family T, он чуть-чуть побольше этой палатки. Ну, существенно прям большой это разницы не дает. Большого объема не дает. Но все равно чувствуется, что немножко та вот как-то просторнее. Да? Да, чуть-чуть просторнее, как будто бы. Просторнее. Да, вот так вот рассаживаться. Втроем там вообще нормально сидеть. О, мою зацепил. Дмитрич, ты мою тоже тащишь там. Давай. Да? О. Нет, да. Ну он выходил просто, видать, леску задел. Есть. Следующий Хорошо. вопрос. Что за кальмар, на какого кальмара рыбачите? Кальмар один с моря. У нас кальмаров нет. С магазина, по идее, кальмар. Ну, обычный вот такой Обычный. вот замороженный кальмары вот Во-во. продаются вот. Замороженный. Да, но я его вот нарезал вот такими кольцами. Без пятым ее. И заморозил в морозилке, чтобы он не испортился. Когда выезжаю на рыбалку, беру там 1-2 кольца на рыбалку, вот так хватает. Даже на следующую рыбалку остается. Так, сегодня вечером на ужин у нас струганина из вот этой выловленной вот такой вот сига. Сегодня вот попался вот небольшой сиг, ну так, приличный такой размерами. Владислав Дмитриевич будет его сейчас стругать, и это посмотрим. Это еще один ответ на ваш вопрос. Почему едите строганину? Как вы это готовите? Как вы едите сига? Вот. Ну вот сейчас придется показывать, как мы его едим.
теперь поедим, поужинаем. Магазиночки. Ну что, приятного аппетита. Всем приятного аппетита. Да. Вот пока что этому приятного аппетита дивим. Не увлекай. И потом балыги. Ладно. Каш-каш там. Ну вот, поели. Теперь можно и поспать. Так, сейчас заметили одну рыбку. Дмитрий, чем она там плавает? Плавают ее они там. Onu parasta bu 3 metreye 3 ağaca gideceğiz. Сейчас мы им прикормку закинем. Так, сейчас удалось взять еще одну сорожку. Дмитрий там что-то свои мормышки шаманит. В общем, сегодня прошла вот такая вот рыбалочка. Если вам понравился сюжет, пишите ваши комментарии, задавайте ваши вопросы. Мы постарались сегодня ответить на ваши вопросы. Даже сделали полевую кухню, раздел. Съели целого сига. Это тоже ответ на вопрос, как вы употребляете, что вы делаете с уловом. Что мы делаем с уловом-то обычно? Все съедаем же. Ну все. Всем спасибо за просмотр. Сейчас мы спим. Утром встаем, опять перебазируемся и опять начинаем дубасить. Всем пока. Сегодня к нам присоединился Гаврил Янович. Он вчера отремонтировал свой снегоход. Итак, сработал колокольчик у Дмитрича. Идем смотреть. Так, Дмитрича сработка. Сейчас идем опять проверять. Это уже второй щупак застрял. О, Гаврил Яныч, поздравляю. Это я люблю. Да? У нас не смогли реализовать, только посмотрим, как Дмитрич профессионал должен.
Ебать.